Всем привет! Видеоинструкция к пишущей машинке Эрика М. Представленная видеомашинка выставляется на продажу. Она была выпущена в 1937 году в довоенной Германии на фабрике в городе Дрездене. Машинка прошла реставрацию, была восстановлена ее полная работоспособность. У нее довольно много разных функций. Это самая навороченная из Эрик, и технически, мне кажется, лучшая довоенная портативная машина. И поэтому я решил поставить довольно высокую цену, 15 тысяч, и, как мне кажется, своих денег она стоит. В этом видео покажу все ее функции. А как обычно, установка бумаги. Прикладываем лист на щиток каретки и прокручиваем вал от себя. Прижимаем бумагу планкой с двумя роликами. В ходе реставрации я обжал вал термоусадочной трубкой и заменил второй ряд прижимных роликов. А также поставил новые ножки резиновые для машинки. От старых оставались только окаменевшие остатки, я их полностью содрал и поставил новые от поздней Эрики, которые, к счастью, по диаметру подошли. Перемещаем каретку в начало строки и можем печатать. На клавиатуре находятся все символы клавиши. На машинку были установлены более поздние рычаги с современной раскладкой, с родным шрифтом. Пайка литера заводская, сделана еще в Дрездене. Шрифт машины мелкий, с маркировкой 100. Такой ставился на послевоенной Эрике. Две клавиши верхнего регистра. При нажатии на любую из этих клавиш каретка приподнимается на строго определенную высоту и по валу ударяет верхний символ литерной колодки. Причем поднимается не вся каретка, а лишь ее часть, полукаретка. И это для портативной машины случай единичный. Обычно такая система с регистром была на некоторых старых канцелярках. И здесь для того, чтобы клавиша регистра нажималась легко, так сделано с полукареткой. И вообще машина по устройству довольно-таки сложная. И я с ней немало повозился, чтобы остановить ее работоспособность. Далее, клавиша замка верхнего регистра фиксирует полукаретку в положении верхнего регистра. Клавиша обратного хода перемещает каретку на один шаг в сторону начала строки. Система полеустановления здесь довольно хитрая, американская, называемая Magic Margin. Для того, чтобы сделать полеустановление, левое или правое, перемещаем каретку до упора влево или вправо, нажимаем одновременно две вот эти кнопки слева от пробела одной рукой и другой рукой, нажав один из рычагов свободного хода каретки, перемещаем каретку в то место, где нужно сделать левое или правое полеустановление. И теперь каретка вот упирается в новое левое поле. И то же самое с правым полем. Например, я его сделаю здесь, и теперь она упирается здесь. И опять же перемещаю вот сюда, в конец листа, где ей нужно, и она теперь упирается сюда. Далее, селектор цвета находится справа от клавиатуры. Он трехпозиционный. Верхнее положение — это обычный режим. Литера ударяет по верхней половине ленты. Далее, второй режим — это белый цвет. Лентоводитель не поднимается.
и литера ударяет по бумаге без ленты. И второй режим — красный цвет. Литера ударяет по нижней половине ленты. Далее, также здесь есть режим печати в разрядку, который обычно ставился на самые навороченные канцелярки, но эта машина портативная, и здесь этот режим присутствует. Рычаг слева от клавиатуры перемещаете к себе, и каретка делает один дополнительный интервал. Далее, табулятор. За табулятор отвечает клавиша табуляции, две кнопки справа от пробела и рычаг на правом конце каретки. Для того, чтобы сделать табуляцию, перемещаем каретку в то место, где нужно сделать табуляцию. Нажимаем вот эту клавишу левую с буквой Т. И здесь теперь будет табуляция. Нажимаем клавишу табуляции, и каретка останавливается в том месте, где мы сделали табуляцию. И чтобы убрать, нажимаем правую кнопку с буквой Т. Еще раз, например, нужно сделать в трех местах. Вот, 1, 2, 3. Я нажимаю на клавишу табуляцию. Раз, два, три. И чтобы убрать все установления табуляции, нажимаем этот рычаг от себя. Все, теперь табуляции нет. На этом с клавиатурой все. На каретке находится много рычагов. Важнейший интервальный рычаг для перехода на следующую строку одним движением. Вот таким образом. И хотя машинка сделана по высшим стандартам качества, очень надежно, пользоваться им, как и всей машинкой, нужно предельно аккуратно и бережно. На этом рычаге укреплен такой особый штырек с квадратным основанием, который взаимодействует с деталью, которая уже двигает вал. И иногда я вижу, попадается объявление, где уже этот рычаг сломан и вот так вот болтается. Здесь он, к счастью, не сломан. И пользоваться им нужно очень аккуратно. Для прокручивания бумаги есть две ручки, вот эти. Рычаг свободного хода здесь двойной, слева и справа. При нажатии этого рычага к себе может перемещаться по всей длине строки, а нажав одновременно этот рычаг и клавишу освобождения полей, может перемещаться по всей длине вала. Рычаг свободного вращения вала. Здесь два режима свободного вращения вала. Если этот рычаг отводит ролик от зубчатого колеса вала и можно свободно вращать вал, причем зубчатое колесо вала не разъединяется с самим валом, то если отодвинуть ручку вала влево, то вот мы видим, что зубчатое колесо остается на месте, не вращается, а вал вращается. И таким образом вал уже не вернется в то положение, в котором был до этого. Далее. Рычаг освобождения бумаги. Чтобы бумага при печати не болталась, не перекашивалась, она прижата к главному валу двумя рядами роликов. И для того, чтобы бумагу быстро вытащить, этот рычаг перемещаем к себе, и бумага легко выскакивает. Далее, замок каретки находится в левой части под кареткой. Перемещаем его от себя
и каретку в середину, и каретка надежно фиксируется. Она не перемещается ни по строке, ни вверх-вниз. Далее, с лентой. Машинка требует стандартную ленту на 13 мм, в качестве которой используется лента для матричных принтеров со стандартом ширины 12,7 мм. К счастью, она все еще выпускается, и дай бог, чтобы еще выпускалась как можно дольше. Я специально подобрал для этой машинки две металлические катушки, поскольку они всегда на виду, и чтобы было так очень красиво, поскольку пластиковые бы, конечно, портили вид этой машинки. Так, при печати лента наматывается на одну из катушек и сматывается с другой. Вот, сейчас лента наматывается на правую катушку и сматывается с левой. И когда она полностью намотается на правую катушку, то она натянет вот эти вот две вилки и сработает переключение направления ленты, и лента будет наматываться уже на левую катушку. Это еще старая система лентопротяга, которая была популярна еще в начале 20 века, но здесь она настолько грамотно устроена, что работает хорошо, без перебоев. И напоследок техника удара при печати. Машинка очень приятна в печати, знаменитый эриковский ход клавиш здесь во всей красе. Удар по клавише должен быть легкий, четкий, отрывистый. Если при печати на современной клавиатуре компьютера нам нужно лишь замкнуть контакт на электрической схеме, то здесь все полностью механическое. Нужно помогать механизму, чтобы литера как можно быстрее вернулась в исходное. В конце строки звучит звонок, и спустя пару шагов срабатывает блокировка клавиатуры. Она нужна для того, чтобы не зайти за лист. И можно нажать клавишу освобождения полей и печатать хоть до конца вала, если нужно. Если случайно нажать 2 или 3 клавиши одновременно, то они слипнутся, их нужно возвращать вручную. И тоже, разумеется, очень аккуратно, бережно, особенно если они слиплись крест-накрест, поскольку рычаги сделаны из закаленного металла и могут сломаться. Но, к счастью, на Эрике рычаги ломаются очень редко.